Знаешь, Полина, пока наши выкладчики из хореографии зараз не подавились вечерними стравами, пропоную запустить афишу. А за кадром... Давайте. А мы потренируемся. Уже завтра состоится концерт дуэта группы «Тату» и сольник Сергея Бабкина. Но мне особо выбирать не приходится, я иду на «Тату». Серьезно? Да. 28 вересня в Києві відбудеться справжній вибух музичних подій. Тому що Океан Ельзи дасть потужний величезний масштабний концерт. Меж іншим, квітки уже розпродані, тому стережіться розводів біля каз майданчика. А от де білети є, так це на концерт на виступлення романтичного і немного меланхолічного Джей Джея Йоханссона. В этот же день в субботу нас порадует команда э, парни из группы Асай. Лично я их слушаю вот так. Я вас так жду, где же вы были столько лет. Молоды и пины, это плохой фильм. А 28 вересня в Донецку и 29 вересня в Киеве выступит российский инди-рок гурт Сансара. А уже 1-го стартує стартует серия концертов под названием Перший Первый перформанс присвячений блюзу. Ну и это еще не все. И на десертик рад вам сообщить, что 3 октября выступит грандиозный, между прочим, танок на Майдане Конго с оркестром. Ничего себе! Ну и, конечно, 28 вересня, 19.00, канал М1, Red Bull BC One, Eastern European Final.